Коллегам привет! Сегодня открываем сезон, выставка в Авидиополе. Мы приехали бригадой, вот Дима с товаром своим. Кормушки, клетки. Вот Виталик завтракает, его хозяйство. Краткий обзор сделаем. Давно не виделись все. Первая выставка после карантина. Иван Федорович, помашите рукой. Вот, смотрите, хозяйство какое у него. Не видно. Ну вот и мой магазин. Кормушки, поилки кроликам, птицам, минеральный витаминный корм, товары голубям. Борьба с хищниками. Вот. Полечить, пропоить, витамины, пухопироеды. Здесь все есть для борьбы с ними. Дымовые шашки, обработка птичников, клетки, кормушки, поилки, минеральный корм голубям, ящик транспортировочный. Выставка еще не в разгаре, сейчас вкратце покажу вам. Людей не сильно еще много. Вот такая выставка. Сейчас сюда еще пройдусь, покажу. В принципе, вот такая выставка. Не сильно много людей, но все давно не виделись, рады пообщаться. Ну, вот такой я сделаю краткий обзор.